Здравствуйте, меня зовут Ирина, и я приветствую вас на своем канале «Скоробей. Украшения ручной работы». В канун Нового года я хочу подвести итоги уходящего года. Провожая год, хочу сказать судьбе спасибо, что год прошел тихо и без потрясений. Спасибо, друзья, за вашу поддержку. Спасибо новым друзьям за то, что вы появились в моей жизни. Спасибо вам, мои зрители, за ваши просмотры и комментарии. Работалось мне на канале комфортно, но сняла я не так уж много роликов. Буду стараться исправить ситуацию в будущем году. От всей души и с удовольствием я поздравляю всех моих зрителей с наступающим Новым годом. Пусть год принесет вам только хорошее. Пусть в вашем доме живет покой и уют. Будьте счастливы. Украшение, которое я сегодня хочу показать вам, нельзя назвать строго новогодним. Я не люблю делать украшения с символами года. Я помню наш прошлогодний флешмоб с быками, парад быков у нас был, и очень мне трудно дался кулон с мордой быка. Кому интересно посмотреть, как выглядело это украшение, я оставлю для вас ссылку. Мое сегодняшнее колье белоснежное, в нем много золота. И чем это не новогоднее торжество? Колье получило имя Анна. И почему, я скажу позже. По традиции я расскажу, из каких материалов я выполняла это украшение, какие техники я использовала, какие материалы, и поделюсь полезными ссылками и секретами. Основным элементом колье является кулон из белоснежного кахалонга. Кахалонг еще называют жемчужным агатом или белым опалом. О химических свойствах камней, о магии камня, о камнях и знаках зодиака, а также какие-то легенды, притчи я рассказываю на другом канале. Канал называется «Рукодельный базар». И многие из моих зрителей смотрят наши обзоры и являются нашими подписчиками. На рукодельном базаре мы показываем изделия ручной работы, не только украшения. Мы знакомим с мастерами, с их творчеством, с их работами. Это канал-магазин. На канале можно купить, заказать или предложить к продаже свою работу. На канале работают несколько мастеров, и мы всегда рады пополнению в наших рядах. Если мне приходится работать с камнем, о котором я ничего не знаю или знаю очень мало, я, конечно же, стараюсь о нем что-то прочесть. Так случилось и с камнем кахалонг. Оказалось, что особое покровительство этот камень оказывает женщине по имени Анна. Будучи фаталисткой, я была поражена этой информацией, потому что носить это украшение будет Анна. А самое главное, что Анна сама выбрала этот камень, вероятно, почувствовала какое-то притяжение. Кабошон из белоснежного кахалонга имеет идеальную прямоугольную форму. Мне, конечно, хотелось бы, чтобы он был более крупный, но имею, что имею. Чтобы зрительно увеличить и сохранить камень, я первую оправу на кабошоне сделала из материала бизель, а затем значительно приподняла камень. О бизеле хочется сказать несколько слов. Вот перед вами небольшой кусочек этого материала. Я очень рада, что я нашла этот материал и научилась с ним работать. Бизель представляет собой тонкую, мягкую металлическую полосочку с зубчиками. Я подробно рассказывала и показывала, как работать с бизелью, как закреплять бизель на камне, либо на кристалле. Если вам интересно, я оставлю ссылку под видео. Вы сможете посмотреть, как работать с бизелью и где купить бизель. Эту бизель я покупала на сайте AliExpress, и моя бизель оказалась очень хорошего качества. Она правильного размера. Из нее можно делать прекрасную оправу как для очень тонких камней, и также камней более высоких. То есть здесь вот как раз идеальное расстояние у этой ленточки. И кто не знаком с этим материалом, очень рекомендую. Далее я закрепила оправленный камень на фетре и продолжала его оплетать. Чтобы не закрывать камень, максимально оставить его открытым, я оплетала камень в технике ручное ткачество. Здесь я использовала бисер
11 размера, круглый. Это бисер японский, китайский, о котором я говорила. Здесь он прекрасно лег, идеально смотрится, никаких претензий к этому бисеру у меня нет. И, конечно, все равно мне пришлось закрыть последний ряд, закрыть более мелким бисером. Но я не стала совсем переходить на 15 бисер. Я использовала через бисеринку бисер 11, но здесь уже Япония, чистая Япония. И бисер 15 размера, опять китайский, японский. О том, как плести в технике ручное ткачество, я тоже подробно рассказывала, на камеру показывала. Есть у меня такой ролик, я ссылку для вас оставлю. Закрыла я плетение двумя цветами, белым и бронзовым. Белый мне хотелось поддержать цвет камня, а бронзовый бисер немножко приглушает, вот золотой цвет немножко мне хотелось пригасить, сделать его более тусклым. Такие бисеринки бронзовые, мне кажется, немножко угомонили это золото. Не люблю, когда сильно все блестит. В верхней части кулона я приплела бейл. Бейл я приплетала из бисера 11 размера, круглый японский, китайский, в технике мозаичное плетение. Ну, с этой техникой, видимо, знакомы уже все. Кто не знаком, конечно, придется освоить. Далее, когда я закончила плетение бейла, я его прикрепила к основе кулона, и дальше уже я могла заниматься спинкой. Спинку я оформила натуральной кожей шоколадного цвета. К сожалению, у меня не нашлось белой кожи, но шоколадного цвета кожа с золотом сочетается очень хорошо, и это в любом случае лучше, чем если бы здесь была эко-кожа, потому что кулон, скорее всего, может оказываться на открытой зоне декольте, и чтобы искусственная кожа не вызывала никаких раздражений на коже человека, вот, конечно, лучше использовать натуральную кожу. Украшение будет носиться с комфортом. Теперь, собственно, о бусах. Для колье я взяла бусины белого агата. Диаметр бусин 12 мм, крупные, идеально белые, гладкие, хорошо обработанные. Китайцы сказали, что это белый агат. Покупала я эти бусины как белый агат. Но кто бы спорил с китайским продавцом? Агат так агат. Но я особой разницы не вижу. Ну, ни спектральный анализ, ни какой-то химический анализ я сделать не могу. Поверю на слово продавцу. Я думаю, что в любом случае это родственные материалы, и они очень хорошо друг с другом дружат. Бусы собраны на ювелирный тросик. Часть бусин я нарядила в шапочки, вот вы их видите, а часть остались без головного убора. Я считаю, что очень-очень много металла будет утяжелять украшение зрительно даже, уже не говоря о том, что чисто оно станет тяжелее. Ну и красивые бусины зачем закрывать большим количеством шапочек? Между бусинами стоят небольшие бусинки в виде кубика, так называемые проставочные. Колье массивное, и, конечно же, мне хотелось, чтобы и замок был здесь такой же массивный. Вот поставила я крупный замок, красивый, тяжеловесный. Смотрится он, конечно, как тяжелый, но фурнитура достаточно приятная. С замками от этого продавца я работаю впервые. Зрительно он мне, конечно, очень нравится, но я не знаю, как он будет себя вести в плане темнеет, не темнеет, чернеет, не чернеет, но вот эти вот неприятности. Поэтому я подстраховалась и обработала металлические поверхности цапан-лаком. Многие, кто занимается сборкой украшений, знают про этот хороший материал. Для тех, кто не знает, скажу, это нитроцеллюлоза, растворенная в органическом растворителе и водостойкий. То есть как раз то, что нам надо, чтобы наши металлические детальки не подвергались коррозии, то есть не темнели. Цапан-лак чаще всего я вижу и можно купить в магазинах, где продают детали по электронике, радиодетали, электроника и так далее. Вот там большой объем стоит достаточно дешево, а вот в наших рукодельных магазинах он стоит дороже. Поэтому если вам нужно купить этот товар, то, конечно, лучше идти в магазин, где продаются эти радиоэлектронные детали,
И, конечно, лучше купить большой объем и дешевле. И еще хочу сказать, если вы собрались обработать вот цапом лаком металлические детали, лучше их обрабатывать до сборки. Вы можете разложить свои детальки на кусочки, скажем, фольги, все металл весь обработать, и потом он быстро высыхает, и потом собрать свое украшение. Потому что вот сидеть и вот тут вот кисточкой все это делать, это, конечно, долго и неудобно. Но иногда бывает, что уже после сборки это делаешь. А колье, пожалуй, все, что я могу сказать. Теперь хочу вам показать сережки, которые я собрала для этого колье. Ну, это, скажем так, бонус. Они не совсем в стиле колье, как видите, здесь и форма, и плетения нет, и так далее. Но они просто поддерживают цветовое решение украшения, то есть белый камень и металл, много золота. Сережечки легенькие, и здесь очень хорошие швензы. Швензы имеют английский замок, качественная такая приятная фурнитура. Я не люблю очень броские швензы, когда много на них там всяких блесток, камней. Я считаю, что вот в таких сережках уместна достаточно простая, строгая фурнитура. Ссылочку на эти швензы я для вас оставлю. Проходите и смотрите. Еще украшения я вам показала, а теперь я хочу сказать несколько слов для тех моих зрителей, которые присоединились ко мне недавно, и если вы только начали собирать украшения, я хотела бы показать вам несколько инструментов и приспособлений для удобной работы. Начну я свой рассказ о удобных инструментах и приспособлениях вот с такого планшета. Я снимаю в фотобоксе, и видите, он у меня не становится вертикально, стоит горизонтально, и вообще весь не помещается в кадр, но вы понимаете, о чем идет речь. Это такой планшет, на котором очень удобно собирать украшения на шею. Здесь можно разложить бусины, здесь есть указатель вот от единички до 21, то есть это столько бусин можно расположить, небольшие ячейки для фурнитуры, там, скажем, еще для чего-то, карманы, так сказать. Вот, очень удобный планшет. Его поверхность такая слегка ворсистая. Вот, покупала я этот планшет на AliExpress. Оставлять ссылку на этот планшет именно в магазине вот этого продавца я не буду. У меня с этим продавцом случился спор. Это, кстати, как раз тот случай, когда нужно защищать свои права и нужно открывать спор с продавцом, потому что пришел мне этот планшет мятый, вот здесь у меня углы в ужасном состоянии, плохо упакованный. Ну что, я сама, наверное, виновата, потому что такой планшет лучше, на мой взгляд, купить в российском магазине, потрогать его руками, посмотреть размер, удобно вам, неудобно, все. Но понятно, что на AliExpress они стоят значительно дешевле. Но зная, что товар хрупкий, продавец просто обязан был как-то его упаковать. Но я спорила с продавцом, и сайт AliExpress как бы стал на мою защиту. Это что касается планшета. Очень рекомендую иметь такое приспособление. Дальше. Вот долго я не могла купить, и так на AliExpress я не нашла вот такие стоп-пружинки. Вот они вот так выглядят. Видите, продаются они попарно. Ну и вам как минимум надо иметь две. На AliExpress я не нашла, ну, там сложно что-то искать. Я обычно хожу по ссылкам, когда люди показывают, я хожу по ссылкам. Эти пружинки я покупала в магазине «Мелодия бисера». В упаковке, по-моему, было 6. Сейчас не вспомню. Очень удобно работать с ними, когда вы делаете украшения на шею, работаете с леской или с ювелирным тросиком и так далее. То есть вы вот так на конец своего тросика надеваете вот этот стоп-пружину, спокойно можете собирать бусы, вот я вам показала, закрыть и переносить, и что-то менять, и раскладывать. Очень удобно, никогда ваша работа, ну, не случится того, что что-то упало, разбежалось и так далее. Вот нашла в «Мелодии бисер». Конечно же, если вы начинающий мастер, вы обязательно будете находиться в поиске идеальной нити. Если вы захотите плести, вы будете искать идеальную
или хотя бы очень хорошую нить. И в этом плане, конечно, ну, для меня, во всяком случае, очень хорошей, идеальной, такой идеальной нитью является нить Fairline. Вот так она выглядит. Это, опять-таки, из мужских товаров. Это, если я не ошибаюсь, это леска для рыбалки, наверное. Я так думаю, что это леска для рыбалки. Оригинальная нить стоит очень дорого. И размер на катушке небольшой. Нить китайская, подделка, да, она стоит в 2 раза дешевле, и длина в 2 раза больше. То есть нить очень удобная. Вот так она выглядит. Она очень тоненькая. Порвать ее невозможно. Руками я ее не порву. Плести этой нитью очень удобно, и вышивать. Брошь, если вы вышиваете, тоже очень удобно. Что неудобно? Эта нить очень плохо режет. То есть разрезать ее ножницами, она вот, когда ее режешь ножницами, она махрится, там, делается плоской, но практически ее хорошо, аккуратно разрезать невозможно. Я видела в каком-то ролике, мастер разрезал эту нить кусачками, но на тот момент мне уже как бы это было не актуально, потому что я купила вот такую вот горелку. Покупая нить, конечно, я посоветую сразу купить горелку. Эта горелка, она очень хорошо разрезает эту нить. То есть вот так. Вот видите, все устроено очень просто, никаких здесь премудростей нет. Здесь батарейка. Одна, наверное, или 2. Похоже, одна. Не помню, могу, конечно, открыть, посмотреть. Смотрите, помимо того, что эта горелка очень хорошо разрезает нить, вы можете при помощи этой горелки формировать узелочки. То есть вам не надо какие-то узлы там вязать. Вы сделали горелочкой узелочек, и все прекрасно. И когда вы заканчиваете свою работу этой горелкой, можно все очень хорошо припаять. То есть очень все замечательно. Я этой горелкой режу не только Fairline, я режу и леску, и шелковую нить, и всякую синтетическую и так далее. От этого, даже я еще иногда обжигаю ленту, шелковую и даже бархатную. Из-за этого у меня выходят из строя вот эти электроды. То есть у меня перегорает вот этот вот маленький электродик. Купить вот такие электроды на Алиэкспресс я не смогла, я не видела. Вот он вот так отдельно выглядит. Я не видела ни разу. Опять-таки такой электрод я купила в Мелодии Бисера. 2 штуки они продавались. Вот. Если вам попадется такой электрод на Алиэкспресс, я думаю, на Алиэкспресс он будет значительно дешевле и имеет смысл купить в запас. Ну и вот эта вот крышка здесь. Все очень хорошо. Очень хороший инструмент. Рекомендую. Я очень долго и много могу рассказывать о различных инструментах, которые являются нашими помощниками, но я буду делать это постепенно, чтобы не перегружать сразу вас информацией. Буду вам показывать хорошие инструменты, которые когда-то показали мне, со мной поделились, теперь я хочу поделиться с вами информацией. Поэтому в каждом обзоре я постараюсь что-то вам показывать. Ну, на этом, пожалуй, и все. На сегодня хватит. Хочу пожелать вам хороших, эмоционально насыщенных праздников, здоровья и счастья. Всего вам доброго и до новых встреч!